Пятнадцатая неделя, стартап шоу на м и снежинка у студии в качестве лайвика, а также непритятные И не брить, а а не то не где справа и рядом. И дальше мы подводим итоги. Самый популярный твит 2014 года. А сколько заработала Грам Пикет? Как оригинально поздравить друзей с Новым годом. И не только об этом говорим с нашей замечательной гостью, которая здесь в студии. Маша Снігірьова, дизайнерка і засновниця проекту Mirabella Postcards. Це креативні листівки як для мімімішних нагод, так і для таких не дуже приємних подій, як завершення романтичних стосунків. Проекту 4 роки. Маша! Привіт! Привіт, Машенька! Розказуємо сразу історію самої своєї першої відкритки у житті. Я работала в офисе на работе, очень много всего делала, делала, делала. И у нас не хватало на работе времени для разговоров. Поэтому mm -hmm. мне очень хотелось какие-то создавать коммуникации. И первые открытки были спасибо, пожалуйста, перезвони мне, пожалуйста, доброе утро, добрый день. А ты сама их малювала? Да, да, я дизайнер. Это ага. были как стики, какие, э, вот да, ЦЛС, так, сказать, которые лежат? Или... Э, ну сначала да, я отправляла их по электронной почте, потом поняла, что они должны быть всегда под рукой, а не надо их искать где-то в папках. Иколы. А вспомни самую первую свою напечатанную уже созданную открытку, на какую она была тематику? Она была романтичная и о мечтах. Я пошла на день рождения к подружке. И э, я не смогла ничего подобрать в магазине, открытку. Поэтому вот, для своей подружки я на мечтах сделала открытку. Mm -hmm. Как романтично. <laughs> Скажи, пожалуйста, ну, а когда это уже перетворилось на бизнес? Когда ты поняла, что свои навыки, свои бажания, свои мечты ты уже будешь в в дело? Это очень постепенно все происходило. Я напечатала первые 10 открыток, ага. заработала денег, напечатала потом 100 открыток, заработала денег, потом 500. И сейчас вот уже 20 тысяч открыток, последний раз мы печатали. Где Ого. ты продавала свои первые открытки? По интернету. Я в своем Live Journal написала, что у меня есть свои работы, я напечатала, mm -hmm. можно их купить. И сразу получила 50 заказов. А сколько коштовала одна листивка на тот час? Это был наборчик, что-то 8 открыток, 30 гривен. Ага. А сколько лет назад это было? Уже 4 года прошло. 4 года твоему стартапу, твоему бизнесу. Да. Ничего себе. Слушай, меня всегда интересовала как раз назва Почему Мирабелла? Мария Мирабелла. Это мои никнейм из чата. Я, когда только появился интернет, я вспомнила болгарский мюзикл «Мария Мирабелла». Мне показалось, что это звучит очень красиво. когда я сделала открытки, я даже не думала, как это назвать. Уже все говорили, о, Мирабелла делает открытки. М -м -м -м. Ну, так и пошло. Так, а вот мы сейчас выходим Parngel. на улицу нашего города для того, чтобы узнать, знают ли наши люди, наши молодые люди, кто такая Мирабелла, где она живет, а откуда вот все вот эти названия «Ты котик» и подобные <that stärker> <Alfaro> открыточки знакомы ли нашим людям. Давайте смотреть. Скажіть, будь ласка, коли-небудь купуєте взагалі листівки? Листівки? Е, паперові, так? Звичайно, mm. день народження на будь-які на Новий рік. 1 квітня, коли день сміху. Відсилав своїм друзям, знайомим за кордон. Я вважаю, що це певною мірою так старомодно. Е, що потрібно намалювати на листівці, щоб тобі сподобалося? Побажання. Вірші, вірші, цвіти, і все більше нічого. Ну цвіточки там Напевно, тексти від себе. Цитати з якихось, наприклад, книг, якісь демотиватори або афоризми. Полянку, там, кеток, которые гуляют. Доверяйтесь кому. Маш, расскажи про саму идею именно антиоткрыток. Почему так вдохновенно можно поздравить парня с завершением отношений? В жизни каждой девушки много неприятных ситуаций. Всегда это куча слез, эти разрывы. И мне казалось, что, чтобы как-то смягчить эту ситуацию, можно э, сделать это красиво. Я тебя не люблю. Yes. Дело не в тебе, дело во мне. Ой, это мимими. -ми. Давай останемся друзьями, лидер продаж. Какая прекрасная фраза. Каждый ее в жизни своей слышал, наверное, неоднократно, Действительно, действительно очень гуманная, но такая с громадным троеточием в конце. Да. Маша, ну а ты особо думаешь, что как раз такие складнее периоды життя, краще краще ты ужас. Конечно. Mm -hmm. Так. А ты сама а... жартуешь часто таким шином? Да. Ну, конечно, я чаще всего дарю открытку «Спасибо». Я ее делаю для себя. Маша, а в каком количестве каждую открытку можно найти? Когда приходит идея, я печатаю каждую открытку штук по 20, смотрю на реакцию своих друзей, родителей, как реагируют люди лайками в Фейсбуке, и как в магазинах покупатели реагируют. После реакции я уже или их не печатаю, или печатаю... Тисяч це реакція на продаж або ж реакція, ти там особисто там записуєш на така, Як вони на листівку? <сум> <плес> Я використовую <іспользую> всі методи. <сум> Доброе. За 55 минут мы высылаем компанию Лавика, Маша, Та и А. для того, чтобы рассказать про наступні секреты антилистівок. Ну а також сколько стоит одна листівка. А также какие открытки являются самыми популярными среди украинцев. Просто будьте с нами в праздничном настроении и мы вам подарим еще больше новостей ровно через час.